Ну что, начнем. Всем привет, с вами Террасмотор, Сергей. В работе Renegade 18 год, пробег 100. Приехал, говорит, жалуется, что-то стучит. Ну, так как Renegade, как и свежий компас, стучит, это нормально. Обычно дело в стойках стабилизатора. Мы уже ставим металлические, заводы идут пластиковые, практически везде все аналоги пластиковые. Мы нашли металлические, с ними намного меньше проблем, живут дольше. Заодно выяснились задние сайлент-блоки передних рычагов, тоже просто их оторвало. Дальше сейчас будем показывать, идите сюда. Задняя подвеска. Так как пробег 100 тысяч, это для подвески свежий компас Renegade, ну, скажем так, запредельная. Заменили продольные рычаги оба, передние рычаги, тяги развала, тяги схождения, стойки стабилизатора. Все вот это вот вместе мы заменили. Сейчас все соберем, сделаем сход-развал, и машина больше не будет ни стучать, ни плавать по дороге.